Господь, и я хвалю Его, и пусть хваления жизни нашей воскурятся пред Святый, святый, Ты достоин, вся хвала Тебе и честь. Господь славный, всемогущий, да святится имя Твое. Все народы, все творения Твоим словом созданы. Так пусть будет, как на небе, воля Твоя на земле. Воля Твоя на земле. Да святится имя Твое, да святится имя Твое. О, мой Иисус, да святится имя Твое. Отец прекрасен Ты, так прекрасен в своем величии, в своем величии. Да святится имя Твое, да святится имя Твое, да святится имя Твое, да святится имя Твое. О, мой Господь, да святится имя Твое. Отец прекрасен Ты, как прекрасен в своем величии, в своем величии. Да святится имя Твое. Святый, святый, достоин. Я славлю Тебя, Господь. О, мой Господь, О, Ты, Бог славы, Бог славы, всемогущий, всемогущий. Все народы, творения Твоим словом созданы. Так пусть будет, как на небе, воля Твоя на земле. Воля Твоя на земле. Преклоните вашу голову и рассказывайте Богу ваших проблем. Скажите Ему, что вас беспокоит. Господь, во имя Иисуса, мы предстаем все проблемы перед Тобой сейчас. Я прошу, чтобы Духом Святым Ты пошел и убрал всякие угнетения, всякие проблемы, всякие недуги. Именем Иисуса Христа я запрещаю всякие угнетения, всякие проблемы, всякие недуги. Дьявол, убери Твои болезни, Твои недуги, Твои проблемы своей жизни людей. Духом Святым я разрушаю всякие дела дьявола. Будьте свободными. Поговорите с Богом своими словами, просите у Бога, что вы хотите от Него, что вы хотите, чтобы Бог делал для вас. Просите у Него. Просите у Бога. Да, Господи. Мы благодарим Тебя, Господь.
Да, Боже. нет больных и слабых. Мы благодарим Тебя, Господь, за Твое царство. У кого бровь болит, Господи, исцеляй вашу бровь прямо сейчас. Я запрещаю эту болезнь. Я постановляю вам исцеление и здравие. Слава Тебе. Боже, нету одиночества, не нужных там, никогда там не плачу, от бессилия по ночам. Поговорите с Господом. Там все Да, Иисус, да, Иисус. любят и ждут, не солгут мне и друзей не предадут. Поговорите с Иисусом. Так красок много в дизайне Бога. Там нету боли, нету слез и одиночества. Там много света и лишних нет. Там для тебя найдется место, если хочешь ты. В дизайне Божьем место есть для каждого. У кого легкий болит, Господь, исцеляй ваши легкие. Человек это Божий. Бронхит, Господь, исцеляй бронхит. Левую руку, Господь, исцеляй левую руку. Положите руку на себя и просите у Бога Его прикосновения. Бога дал на распятие Сына Своего. Просите у Господа. Человек, у кого аппендицит, приступ аппендицит, Господь, исцеляй ваш аппендицит во имя Иисуса. Я запрещаю эту болезнь во имя Иисуса. Одиночество, много света и лишних нет. Там для тебя найдется место, если хочешь ты. Давайте будем слушать Слово Божье сегодня. Господь, я прошу Тебя, проговори через Твоего слуга сегодня. Проговори через эту немощную сосуду. Яви Твою правду и истину, чтобы мы могли быть утверждены в Господе и чтобы наследовать царство Твое. Слава Тебе, Господи, что Ты слышишь нашу молитву и сделаешь то, что мы просили и не просили. Ибо Ты чудный Господь. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал Аминь. Если у вас есть Библия, откройте, пожалуйста, Псалом 110. 110 Псалом. Я проповедую сегодня на теме, чтобы утвердиться на веки и веки. Чтобы утвердиться на веки. Утверждение на веки или чтобы утвердиться на веки. 7 и 8 стихи 110. До того, как мы будем читать это местописание, я просто хочу вам сказать предусловие. Все мы нуждаемся в том, чтобы Бог утвердил нас. Очень много трагедий происходит с людьми только по причине того, что они не утвердились Богом. Вы видите семьи, которые вроде бы были счастливыми в начале их пути. Они знакомились, счастливы такие, со цветами ходят, встречают друг друга. Все думают, это будет хорошая семья, счастливая семья. И проходит 2 года, и эта семья, которой все завидовали, вдруг распадается. Брак прекращается. Развод. Часто мы видим такие бизнесмены перспективные, которые начинают хорошо, они начинают свой бизнес, все хорошо, а потом где-то на дороге что-то не то распалось.
Я уже видел бизнесменов, которые стали бомжами. Я уже видел бизнесменами, которые стали подпольщиками. Я уже видел бизнесменами, которые в депрессии от страха, что их ищут, их убьют. Я уже видел всяких людей, которые были сначала высокими, но теперь низкие. Я увидел людей, которые сначала просветались, но теперь ничего у них не получается. Не потому что они плохие, но потому что их дела не были утверждены Богом. Но сегодня я хочу проповедовать, как народ Божий мы должны жить выше среднего. Мы должны знать, что Бог говорит нам. Ибо мы народ Божий, мы не должны быть лишены благодати и возможности утвердиться. Мы не должны быть лишены возможности жить хорошую жизнь. Почему мы имеем такой шанс? Почему мы имеем право на хорошую жизнь? Потому что Бог, Он автор жизни. Он наш Отец, Он наш Создатель. Он не просто наш Создатель, Он еще и наш руководитель, Спаситель и Господь, который ведет нас по жизни каждый день. Он спас нас, и мы общаемся с Ним. Но больше того, Бог, который знает жизнь, который создал жизнь, дал нам путеводитель по жизни. Путеводитель жизни, инструкции жизни есть Библия. Это то же самое, что недавно, допустим, на Новый год, церковь решила мне подарить магнитофон. Нет, не магнитофон, телевизор. Церковь мне подарил телевизор. Я никогда не видел такой телевизор. Хороший телевизор. Саню. Я видел где-то, но у меня никогда не было. Я знал, как подключать другие телевизоры. Но этот телевизор я не знал, как подключать. Что мне оставалось делать? Я открыл коробку, и я увидел там паспорт. Что там было написано в паспорте? Инструкции. Как эксплуатировать или как использовать телевизор, который мне подарили. Когда я читаю инструкцию, мне становится ясно, как влезть, куда, как что делать, как что подключать. И таким же образом я себе не сорву телевизор. Я не поршу твой телевизор, если я буду следовать инструкциям. Но если я буду полагаться на свои знания и на свои опыты предыдущих телевизоров, я могу наделать много вредного. То же самое, Бог есть автор жизни. Он понимает жизнь больше, чем любого из нас. Он знает. Почему? Потому что Он создал жизнь. Он также знает, что точно как такой же пример, как с телевизором, нам с вами необходимо знать или иметь инструкцию, паспорт жизни, чтобы мы могли следовать или исследовать Библии, считать это путеводитель жизни и следовать этим инструкциям. Он знает, что живя по этим инструкциям, которые написаны в Слове Божьем, что нам мы не заблудимся здесь на земле. Нам будет легче жить, чем других людей. Когда я пришел к Богу, мне было 19 лет, но зато я жалел об одном, что почему так поздно пришел к Богу. Потому что я в 19 лет своей жизни жил без этой инструкции жизни. А если человек живет без инструкции, я наделал много ошибок. Но слава Богу, что лучше поздно, чем никогда. Теперь, благодаря Слову Божьему, благодаря Библии, я могу исправлять некоторые вещи, где я раньше заблуждался и ошибался. То же самое мы можем говорить о вас. Так что, слава Богу, что у вас есть Библия. И благодаря тому, что мы христиане, изучающие Библию, не только христиане, исповедующие Христа без Библии. Не просто христиане, исповедующие христианство без Христа. Мы есть христиане, которые хотят знать Бога, так как Бог говорит о самом себе. Не то, как кто-то рассказывает нам о Боге, но то, как Бог о себе говорит. Вот почему мы делаем ударение на Слово Божие. Лучше Бога никто нам не расскажет о Боге. Поэтому я говорю, что мы имеем привилегию изучать Библию и
Поэтому, если мы будем следовать по этому слову, которое мы будем читать здесь, нам не придется совершать такие ошибки, которые совершали миру и которые другие сейчас совершают без Христа Иисуса. Чтобы утвердиться навеки, что нам необходимо делать, чтобы наши дела утвердились. И не, было такого, что раньше, позавчера, допустим, или 2-3 года назад, у меня было все хорошо, хорошая работа, хороший автомобиль, хорошая дача, хорошая семья. А в этом году я снимаю квартиру, потому что у меня уже нету машины, нету дачи, нету семьи, и все распалось. Это не воля Божья. Бог не есть Бог разрушений, Бог не есть Бог уничтожения, Бог есть Бог созидания. Бог созидает. Поэтому, и когда эти вещи происходят с нами, очень часто Богу тоже неприятно видеть и наблюдать, как все это творится с нами. Бог не рад, что мы страдаем, потому что наши страдания не от Него, но от нашего невежества в Слове Божьем. Потому что мы не знаем то, что Он говорит, а Он так переживает. И говорит: Боже мой, почему они так лишатся все блага, которые я хочу дать им? У меня же все написано в инструкции, все же написано в Библии, чего они не изучают? Мы говорим: я пытался изучать Библию пару раз, я не понимал ничего, я сбросил. Поэтому есть церковь, поэтому я говорю: ходите в церковь, где могут разъяснять вам Библию, чтобы те, которые старше вас в Боге, могли сказать вам, как жить по инструкции Библии. Чтобы утвердиться навеки. Вы заметили когда-нибудь, что то, что человек делает, рано или поздно либо портится, либо умрет, либо уничтожится, либо закончится. Все, что мы делаем своими руками, как имеет конец, придет ему к концу, рано или поздно. Допустим, есть лампа, хорошая лампа, горит, но иногда темнее, бывает темнее, чем сейчас на сцене. Почему? Потому что бывает то, что сгорает эта лампа, тогда бывает темнее. Потому что человек сделал это. Но почему вы не задумывались когда-нибудь о солнце? Вы думаете, что когда-то Бог призвал к нам и звонил, говорил: извините, у меня авария здесь случилась. И Бог: какая авария? Ну, как это, спортило солнце, вышло из строя. Я еще такое не слышал. Может быть, вы, конечно, слышали. Солнце не выходит из строя. Почему? Потому что это творение Бога. Я еще не слышал, что где-то катастрофа случилась здесь на небе. Что случилось? Бог обвалилась на другой планете, Луна. Луна обвалилась, нам некуда ходить, теперь все темно. Он не говорит, что извините, не выходите пару дней, потому что мне надо ремонтировать Луну. Братья и сестры, то, что Бог делает, она утверждает, они навеки. Все то, что Бог не делает ничего временное. Это то, что мы делаем, мы являемся как луч среди света, а Бог делает свет. Он делает день. Он делает все ярко. Это не просто луч, это не просто какой-то, как растение или цветок, роза, который сегодня прекрасно выглядит, цветет, а потом через пару дней это же роза, это же растение, которое цветет, через пару дней засыхает. Уже нету ей ни вида, ни величия. А потом люди выбрасывают розу. Представляете, люди выбрасывают розу. Когда женщины начинают выбрасывать розу, знаете, что-то серьезно случилось с этой розой. Обычно женщины схватывают за розы. Но чтобы когда они начинают выбрасывать розы, значит она засохла. Правильно? Потому что теперь она уже никуда не годная.
Потому что Бог не хочет, чтобы твоя жизнь была вот подобное. Бог не хочет, чтобы то, что ты делаешь, было что-то вот подобное. Бог хочет, чтобы твоя жизнь... Никогда там не плачу от бессилия по ночам. Так все. Бог хочет, чтобы навеки была утверждена твоя жизнь. То есть, даже если ты умрешь, чтобы твоя жизнь продолжала принести людям благословения даже после твоей смерти. Now, вы видите, что это возможно? Я живу такую жизнь на основании Слова Божьего, и я рассчитываю на то, что даже если я умру, я хочу сеять любовь в людях. Я хочу так сеять себя в людях, что когда меня не будет 100 лет спустя, эта семья будет продолжать принести плоды. И это то, что Бог хочет. Если ты создаешь семью, Бог не хочет, чтобы ты нарожал детей, которые принесут только тебе горе, и ты тебя убьют. Бог хочет, чтобы твоя семья и брак стал благословением и счастьем для тебя. Как вы думаете? Вы думаете, Бог создал брак, и чтобы мы рождали детей, чтобы потом мы умерли от инфаркта? От наших детей? Нет, Бог создает семью, чтобы наоборот прибавить к нашему счастью, чтобы прибавить к нашей радости. Но счастье, увы, не так происходит. Не потому что Бог плохой, но может быть из-за того, что мы что-то не понимали в Божьем Слове или в жизни. Мы не понимали в жизни, потому что мы не были знакомы с Словом. Но когда мы будем быть знакомы со Словом Божьим, тогда мы сможем знать, как себя вести в жизни, чтобы не были некоторые подобные явления, которые у нас имеют место сейчас. Аминь. Давайте прочтем это местописание. 7 и 8 стихи. Говоря о Боге. Дела рук Его истина и суд. Все заповеди Его верны, тверды на веки и веки, основаны на истине и правде. Но я объясню вам это местописание. Речь идет о делах рук Господа Бога. Библия говорит нам, что дела рук Его истина и суд. И все заповеди Его верны, Бог говорит нам. На 8 стих. Извините, Дух Святой меня пребывает. У кого-то опухоль в теле. Положите руку и примите ваше освобождение. Господь хочет удалить опухоли. Именем Иисуса. Да будет так, Господь. 8 стих. Тверди дела рук Его и заповеди Его. Библия говорит, тверди на веки и веки, основаны на истине и правоте или правде. Речь идет о дела рук Бога. Библия говорит нам, что они тверды. Почему? 8 стих. Почему дела руки Бога утверждены и тверды на веки и веки? Почему луна тверда на веки и веки? Почему солнце не падает и не прекращает функционировать? На профилактику Бог не уходит. Почему? Потому что 8 стих говорит нам, что дела Его рук тверды из-за чего? Потому что Его дела, все дела, которые Бог делает, основаны на истине и правде. Или правоте. Правота и правда, здесь почти то же самое. То есть, все то, что Бог делает, Он делает в правде и в истине. Братья и сестры, правда и истина, если на них основано все то, что Бог делает, служат тут фундаментом для всего творения Божьего. То есть, Бог имеет фундамент во все то, что Он делает. Какой фундамент?
Как он выглядит? Истина и правда. Или правота. Now, чтобы нам было более понятно. Кто из вас знает, для того, чтобы построить здание, любое здание нуждается в фундаменте. Кто-нибудь в курсе? Любое здание, необходимо, чтобы она стоила, необходимо, чтобы она была построена под фундаментом. Now, фундамент, вы в курсе, решает многого относительно будущего или будущего любого строения. Вы думаете, это правда? Фундамент играет немаловажную роль. Now, вы в курсе, что когда здание или дом построен на твердое основание, выдерживает ветра, выдерживает даже землетрясение. Но, напротив же, когда здание основано на слабом советской технике, ну, не советской, иногда тоже советский тоже бывает такие, но ничего. Когда здание основано на слабом основании или на песке, даже эрозия, или как называется, эрозия может убрать такое здание. Тем более шторм, тем более ветер. То есть, если дом построен на слабое основание, на песке, а такое здание не выдержит испытание времени. Now, мы в курсе, мы это знаем. Никакое слабое здание на слабом основании не выдержит испытание времени в точке зрения, когда будет землетрясение, шторм и так далее. Рухнет. Но то здание, которое основано на камне, на твердое основание, выдержит. Аминь. То есть это все нам известно, правда? Now, то же самое происходит в духовном мире. Мы говорим о том, что точно таким же образом, как есть фундамент для физических строений, которые мы строим, точно таким же образом, хочешь, не хочешь, или ты знаешь об этом, или не знаешь об этом, все, что ты делаешь в жизни, в духовном мире, имеет какой-то фундамент. Допустим, это может быть фундамент лжи, обмана, эгоизма, или же это может быть фундамент правды и истины. То, что Бог говорит нам, что все то, что Он делает, Он останавливает на правде и истине. То есть фундамент для всех дел Божьих. Тоже есть фундамент для них. Это правда и истина. Поэтому они выдерживают испытание времени. Поэтому они не рушатся. Допустим, если семья, возьмем семью, если молодые люди женились по взаиморасчету, как бывает иногда, только потому что я хочу что-то от него брать или от нее взять, без правильной мотивации, то есть на основании лжи и обмана и выгода личного, выгода эгоизма, то поэтому часто бывает так, что рано или поздно такая семья терпит сокрушение. Вы слушаете меня? То есть потому что основание не так. И братья и сестры, это не важно. Это либо в церкви, либо это в миру. Если на основании лжи, даже если такая семья устоит, не распадется, да, то дети и плод, который оттуда выйдет, будет ужасный. Допустим, Библия говорит молодым людям, которые не женаты, мы думаем, что это очень старомодная такая заповедь. Как это так? Это не современная заповедь. Что ложа должна быть
непорочное и чисто перед браком, это значит, молодые люди не должны жить вместе. Вы знаете, как люди сейчас гуляют? Просто я имею девушку, у меня девушка, у меня парень. И они начинают они жить вместе сексуальную жизнь. Библия говорит, что это грех, это называется блуд. И, допустим, мы думаем, это старомодный Бог, несовременный. Это ты так думаешь. Но на самом деле Бог очень современный. Он защищает тебя. Он не ради себя это делает. Он не ревнует твою жену или твою девушку. Это будет все равно твоя девушка. Это будет все равно твой парень. Но если на основании такой неправды будет построена такая семья, будет большое испытание. И такая семья может не выдержать. Или может производить плод не то, не те. Когда я познакомился с моей женой, сейчас она была невестой тогда, я сказал, я так люблю ее, любил ее и люблю ее, что я думал, кого я больше люблю, ее или Бог. И, вы знаете, я думал, я готов прямо сейчас жить с ней. Так, моя плоть так говорит. И я сказал ей, я люблю тебя, я готов прямо сейчас, чтобы... Я сказал, давай выйди за меня прямо сейчас. Но пойми, я не могу это делать, как бы не хотелось. Почему? Потому что Бог говорит. Ложь да будет пусто. Я знаю, что это ради нас. Я лучше дожду первую ночь. И у тех, которые живут до этого, не бывает первую ночь. Они уже несколько ночей до этого, поэтому уже живут до первого. И мы жили, мы встречались около года, и Бог благословил семью. Ты ничего не теряешь, чтобы просто подождать. Хотя дьявол тебя будет говорить, ты дурак, давай, гони. Но истина Божья во слово верна всякое время. Или люди, которые женаты или замужем, и имеют 2-3 девушки еще, чтобы просто... Они говорят, кто это? Ну, просто мои любовники. Это тоже неправильно. Это называется прелюбодеяние. Это может портить твою семью. Такие вещи не доживаются долго. И такая семья долго не выдержит испытание времени. Поймите, что любая семья, либо христианская, любое дело вообще. Вы знаете, вы в курсе, что в Киеве, допустим, есть здания, разные здания и дома. Вы в курсе, что когда ветер идет на Киев, это дует на каждый дом. Не дует специально только на дома, которые построены на камне, или только на дома, которые на слабом основании. То есть, то же самое в духовном мире, на все то, что мы делаем. Если это семья, допустим, на каждую семью, это не важно, семья верующая или неверующая, будет испытание. На каждая семья будет, на каждый брак будет свое испытание. То есть ветер будет дуть на землетрясение будет. Но разница в том, какая построена на камне и какая построена на песке. И вы увидите, какой устоит, какой не устоит. Вы понимаете? И то же самое в бизнесе. Если мы возьмем бизнес, допустим, есть некоторые бизнесмены, которые думают, я умнее все остальные вокруг меня дураки, я единственный гений. И что они делают? Они обманывают все. Они говорят, я знаю, как дурить людей. Слушай, я могу вам сказать на основании слова Божьего, что если человек даже заработал миллиарды долларов на основании обмана, слушайте, братья, передайте им. Напишите мои слова. Возьмите эти слова из моих уст. Напишите. Не важно, сколько миллиардов долларов человек заработал на основании лжи. Я могу гарантировать вам, что рано или поздно
он потеряет все. Рано или... Потому что на веки утверждены и длятся только то, что построено на правде и истине. И ты скажешь, ну я знал мои соседи. Они уже, я 10 лет знаю, 20 лет. Они дурят люди, как дурили люди 10 лет, они так и дурят. И хорошо живут, лучше всех. Ты думаешь, что почему Бог их не наказывает? Почему Бог не наказывает, не собирает? Слушай, ты думаешь, 10 лет знаешь игра, или сколько, 20? Это еще не срок. Я сказал, рано или поздно. Ты понимаешь, что перед Богом 1000 лет это как один день. Так что рано или поздно обозначает на самом деле рано или поздно. Это может быть щедрый, потому что 10 лет или 20 лет это как час перед Богом. Это еще не срок. Но рано или поздно дети таких людей станут и бомжами, и дворниками. Я могу вам приложить статистики. На странице, на десятки страниц. Люди, которые в 18 веке, их дети, их предки были кем-то. Большими дворянами и богатыми людьми. Чем занимаются их детьми сейчас? Алкоголики одни. Которые зарабатывали на обмана, на уничтожение других людей. Хочешь, не хочешь. Многие из них, они держат детей инвалиды, уродливые дома. Жены из них, которые из них психушка. So, wow, не стоит. Не стоит строить что-нибудь на основании лжи, обмана или уничтожения другой судьбы и другой жизни. Не стоит. Слишком дорого стоит. Слишком дорого стоит. Не строй свою жизнь на уничтожение другого человека. Не построй свою жизнь на уничтожение другой судьбы. Не попробуй это делать. Лучше ничего не иметь, но иметь праведное сердце. Чем иметь горе богатств, которые незаконно, неправедно заработано. Не стоит at all, Не пробуй, оно слишком дорого. Ты не можешь себе это позволить. Ты не можешь себе это позволить. Потому что Бог тебя найдет все равно. Ты не можешь обыграть Бога. Но это духовные законы. Ты не можешь обойтись или обыграть Бога. Он поймет тебя. Он поймает тебя. Рано или поздно. Слушай. Библия говорит нам, что лучше праведник с кусками, как сухими хлебом, или как написано. Лучше кусок сухого хлеба, чем богатство, много богатства. Лучше сухой хлеб, кусок сухого хлеба, чем двор мясо. Лучше, братья и сестры. Дорогой мой, скажите мне, где находятся сегодня люди, которые правили Украину и Советский Союз 10 лет, 15 лет тому назад, эти мафии, эти все. Вы думаете, что мафия всегда есть? Да. Но те, которые были 10 лет тому назад, 5 лет тому назад, где они находятся сейчас? Либо их уже все, они уже застрелили друг друга, либо их уже посадили в тюрьму, либо некоторые просто убежали куда-то, семья или повесились, или просто в аварии попали, извините. Где они? Даже если они в Верховном Совете сейчас, вы посмотрите, где они будут завтра. Некоторые не будут лежать с спидом, с раком, с инвалидом. Может быть, тогда мы думали, мы завидовали их. Теперь они тебя будут завидовать. Лучше праведный не чем богатый неправедным сердцем.
Не стоит, братья и сестры. Слушай, будь доволен тем, что Бог ты спасен. Дорожи это Божье Слово. Я знаю миллионеров и миллиардеров, которые имеют деньги как сумасшедшие, но не могут спать ночью без таблетки. Не могут спать ночью. Я знаю люди, которые имеют деньги, как хочешь, здесь на Украине, которые не могут ходить по улице, как хотят. Не могут ходить. Потому что страх. А страх это тоже наркотики свои. Уничтожает их. Просто съедает их. Их дети не могут даже находиться на Украине на каникуле. Потому что только то, что основано на правде и истине, выдержит испытание времени. Братья и сестры, мы с вами жили в миру, мы нас делали много ошибок. Но это не простительно. Продолжать делать такие ошибки, теперь, когда ты уже пришел в церковь. Держись за Богом зубами и ногами, держись за Слово Божие, пускай Он станет путеводителем твоей жизни. Не стоит. Не стоит. Лучше иметь спокойное сердце, спокойную жизнь, чем в дворце без покоя. Аминь. Поэтому дела Божьи утверждены на веки и веки. Почему? По простой причине. Потому что они основаны на правде и истине. Вы хотите быть как Бог в этом отношении? Вы хотите подражать Бога? Не хотите. Я хочу. Второзаконие. Откройте Второзаконие 32. Второзаконие 32. 4 стих. Второзаконие 32:4. Написано: Он твердыня. То есть Бог, есть твердыня совершенные дела Его. И все пути Его праведны. Бог верен, и нет неправды в Нем. Он праведен и истинен. Отметьте себе первое слово там. Он твердыня. Слушайте, братья, не нужно Бога утвердить. Он сам есть твердыня. И причина, почему он есть твердыня, видите, в этом стихе двоеточие идет. Это он твердыня. Почему? Потому что совершенны дела Его. И потому что все пути Его праведны. Все Его дела и пути основаны на правде. Бог верен, все Его Он верен. И нет неправды в Нем. Нет неправды в Нем. Это значит на истине. Он праведен и истинен. На правде и истина Он все Его отношения ведет. Если ты такой разумный очень, что ты любишь обманывать людей. Вы знаете, есть такие люди, которые они просто любят обманывать. Ну, их отношения не чистые. Взаимоотношения неправильные. То есть они любят обманывать других людей. Слушай, у тебя нет будущего, если у тебя такое жизнь. Нет будущего. Твоя жизнь, твои отношения с людьми, пускай они будут основаны на правде и истине. Вот то, что утверждает человека. Это то, что тебя утвердит тоже. Скажи соседу, ты нуждаешься в Божьем утверждении. Откройте Притчи,
Prитчи 12:19. Prитчи 12:19. Prитчи 12:19. Ты стих, 12 глава. Уста правдивее вечно пребывают, а лживый язык только на мгновение. Ничего не поделаешь. Ты любишь обманывать людей, ты думаешь, что ты крутой, ты разумнее, чем все. А я так. Уста лживые. Написано, на мгновение. Ты можешь... Есть одна такая пословица или поговорка на английском, что ты можешь обманывать людей, всех людей, некоторое время, несколько времени. Но ты не можешь обманывать всех людей во все время. То есть ты не можешь обманывать всех все время. Ты можешь обманывать всех несколько времени. Но ты не можешь обманывать всех все время. Ты можешь обманывать людей или всех какое-то время. Но это мгновение. Это до какой-то поры. Ты можешь жить неправдой до какой-то поры. В твоем бизнесе приведи себя в порядок, чтобы иметь фундамент истина и правда. Твои семейные отношения с твоим мужем или своей женой, пастор, имеет базу истина и правда. Твои бизнес, деловых отношения или гражданского отношения, пускай она будет основана на правде и на истине. Это тебе поможет и избавит от некоторых неприятностей. Почему? Какая большая проблема и опасность там? Нету долговечности. В лжи. Ты не можешь жить долго. Почему эти ребята мафиозники, эти крутые, которые говорят, бандиты, они в основном умирают рано. Либо убьют друг друга, либо аварию какую-то попадут, либо несчастный случай какой-то. Потому что их дела основаны на правоте и правде, и истине. Но написано правдивые же наоборот языки утверждены на веки. Пребывают на веки. Откройте еще. Так. Откройте Евангелие от Иоанна. От Иоанна 18:37. Евангелие от Иоанна 18 глава 37 стих. 38 стих. Пилат сказал ему, Иисус сказал Пилат: итак, ты царь? Иисус отвечал: ты говоришь, что я царь? Да. То есть, я на то родился и на то пришел в мир, чтобы свидетельствовать об истине. Всякий, кто от истины слушает гласа или голоса моего. Отметьте себя, что Иисус говорил. Его хотели распять и убить, и Пилат хотел его простить, только чтобы он отрицал, что он не есть царь. Но он говорит: ты сказал? Да. Так оно и есть. А потом начал говорить о его миссии. Он говорит: для того и пришел я на землю, чтобы засвидетельствовать об истине. Слушай, братья и сестры, Иисус может только засвидетельствовать на те дела в твоей жизни, которые основаны на истине, на правде. Иисус, что значит свидетельствовать? Это значит, он дает свое согласие, он дает свое благословение. То есть Иисус здесь на земле сейчас и свидетельствует некоторым делам. Иисус
Допустим, когда мы приходим к Богу, первый раз, чтобы покаяться, Иисус видит и смотрит только на сердце. Когда, как только что Он увидит, что сердце поистине, что искреннее покаяние, Он приходит, и мы возрождаемся. Тогда мы только становимся новыми творениями. Получили возрождение, потому что есть только по правде. Поэтому очень многие люди выходят на сцену, плачут, каются, молятся так, и уходят невозрожденные. Но сердце, которое будет возрожденное, которому Иисус будет свидетельствовать, только то, которое будет поистине, действительно желать этого. И Бог, меня-то можно обмануть, но его-то не обманешь, он-то не ошибился. Когда он увидит правду, он придет и засвидетельствует. И точно такой же принцип работает в твоей жизни. Все то, что ты делаешь, в твоем бизнесе, в твоем хозяйстве, в твоей семье, когда ты поступаешь по истине, Бог приходит, чтобы благословить. Потому что Он говорит, для всего пришел Сын человеческий в мир, чтобы засвидетельствовать истину. Ты не можешь засунуть ему ложь, чтобы он засвидетельствовать лжи. Никак не засунешь ему обман. Ты можешь меня обманывать, пожалуйста, на здоровье. Ты украл у меня деньги, чтобы пастор думал, что я самый верный человек в церкви. Конечно, пожалуйста, конечно, грамма туда я тебе дам. Но его-то уже никак не получится. К сожалению, не обыграешь его. Добрый пожаловать в реальность духовного мира. Шаката маракаса лара бакатая лара. Он тебе только будет свидетельствовать истине. Только те вещи, которые соответствуют истине. Остальные твои лжи, твои коварства, твои самые. Как бы ты ни старался, можешь молиться как хочешь. Плакать, делать вид. Он ждет, пока не будет истина. Вот это он утвердит. Да, конечно же, я знаю, я в курсе, что многие люди делают много вещей через обман, и не получается. Но пока до времени. Но если ты ищешь вещи, которые будут длиться надолго, утвердиться навеки, копайся в их фундамент, ты увидишь там истина и правда. Потому что Иисус пришел на землю, чтобы свидетельствовать только о правде. Правда притягивает Иисуса как магнит. Вы здесь? Я говорю, правда притягивает Иисуса как магнит. И он не может обойти или пройти мимо правды, мимо истины. Он благословит и засвидетельствует. Но есть некоторые люди, которые не христиане или не ходят в церковь, но они живут по истине. Бизнесмены, они строго по принципам, по истине. И ты видишь, они же не верующие, но Бог благословляет. Потому что Бог не может пренебрегать истину. Он засвидетельствует. Принцип работает для них, хотя они умрут и пойдут в ад. Но принцип этот работает для них. Братья, невыгодно нам оставаться во лжи. Невыгодно нам жить в неправде и обмане. Невыгодно нам построить свою жизнь и судьбу на то, что проходит и пройдет очень быстро. Лучше потерпеть, даже страдать или лишить времени удовольствия, но зато потом иметь вечное исполнение и утверждение по правде Божьей. Притчи 19:5. Я не буду считать, это только подтверждает то, что я сказал.
No, давайте откроем к Римлянам 3:13. К Римлянам 3:13. Потому что лживые люди, они не могут избегать, они не избегнут судья Божий. Рано или поздно. Ты не избегнешь судья Божий. Бог все равно достигнет и поймет тебя. 3:13. Гортань их открытый гроб. У кого? У лживых людей. Гортань их открытый гроб. Языком своим обманывают. Яд аспидов на губах их. Они думают поставить яд другим людям. Они портят жизнь других людей, но этим же ядом они умрут рано или поздно. Этим же, потому что гортань их уже открытый гроб. Они сами умрут, похоронили себя. Люди, которые живут во лжи. Неправда и лжи. За то же самое, что поставить себя змей под кровати, под одеялом. Ты можешь не проснуться. Ты можешь, или ты проснешься, но надолго не будет. Однажды змей проснется, что есть добыча у него возле гортани. Исайя 54:14 говорит нам: ты утвердишься правдою. Дорогая сестра, дорогой брат, что тебя утвердит? Скажите, правда. Только правда утверждает человека. Правда утвердит вас. Неправда не утверждает. Это несчастье людям. Помните Ноа. Помните Авраама. Помните Лота. Авраама и Лота. Авраам утвердился. Лот потерял все. Даже свою собственную жену. И детей в результате.